dropping deep, because we've seen this too, where he starts dropping deep because fine, and then everybody hug it out with Ospina. Now we may proceed. To get us going tonight. Underway. Eventually, there we go. He's able to recover and slow him up. Clipped back in by Barrios. Oh, what a move past one. Zapata trying to help. Messi past three. Messi's cross. Martinez puts it just wide. Moment of magic from Messi, but not yet the finishing touch for Argentina. Well, and Colombia in the two banks of four, but you can't. One for Taliafico. San Martina, Gonzalez wanted it in. It pinges now, handing across for Juan Cuadrado. Given the space and time to lift across in. That was meant for Zapata. A challenge there from Molina, slowed him up. And De Paul's able to prevent it from going out on the far side. Luis Diaz, who has the one goal from open play for Colombia at this tournament. That was the bicycle kick. It gave him the lead over Brazil in the group goals at this tournament. He's been directly involved in as that's hooked in. And coming again is Martinez. He is upended there by Zapata, who was running with Otamendi. As many assists in a single Copa America. Cuadrado looks at it. It's saved. Emiliano Martinez called into duty moments after the game kicked back off. Martinez muscled off it there. And committing a little kick out foul there, and Jerry Mina is going to come have a word with him. Jerry, a quarter hour gone in Brasilia. Lautaro Martinez is chasing right there. He has the game's lone goal right now. He takes an arm from Jerry Mina. That's going to be a foul, so that's an interruption. See, we're trying to dig it out of the middle. A little tangle of legs with De Paul, and Argentina wanted that foul called. Gonzalez takes a touch to the byline, cuts the cross in, bouncing through the. By Lo Celso, long run for Hope is America. Getting away from Zapata for Luis Diaz in the far side. Diaz, oh, this time for Borre, trying to play for Zapata again. Quickly, he got knocked away. It's a tough challenge there as Lo Celso comes through the back of Barrio. Cuadrado now will hook that into the traffic. Martinez comes to get it. It knocks away from Molina. Zapata throws the stiff arm. Zapata shot. Cuadrado in swinger. Back down to the top of the box. Fire up shot at block. He had two men down for Argentina. What looked to be a head-to-head collision. Colombia are upset right now. Argentina are upset right now. Munoz down the line. Long run for Zapata to get there. Again, he's just going to throw his body in at the first opportunity. Otamendi on the receiving, and it's a foul, though. And he's trying to find a teammate. Held back in. Ojeda Rodriguez comes out of there with it in the middle for Lata. Able to hold it up. Kind of open it up for Cuadrado that came off an R1 as opposed to Argentina. But back there for Casillo, who's going to get there. He plays every touch, doesn't he? He's so active down there. Once again to take. Swinging a little bit deeper this time. God, it's been around for generations. Pressure here on Emiliano Martinez. Zapata got a foot on that one. It ends up getting all the way wide. On to just get a defender off balance. He blows past you. Бывает. Подать штрафную. И смотрите, как героически Николас Отаменди оборонялся против него. По автогол сейчас. Смотри. Вмешаться. Оп. От кисти. Как крутанулся мяч. И вот это Вильмар Барриос. Это Вильмар Барриос и рикошет от руки. Да на линии штрафной, по-моему, был. Да все, заиграно. Ничего не значит. Эпизод. Удар по воронам. Мне кажется, и то, и другое. Мартинес здесь заколдовал. Нет, или ты говоришь про перекладину? Мне все-таки показалось, что это Мартин. А, нет, как он вытянулся сейчас и какой прыжок выдал. Вот это спасение. Мартинес разворачивается и без касания мяча обводит соперника. Подбор за Аргентин. Лионель Месси будет подавать угловой. Хорошая подача, какая удача! И подача хороша. Посмотри, здесь два игрока.
Нет, нет такой статистики прямо в онлайне. И ни одного мяча не забил. Самое главное, что нам повтор показали, в первую очередь, с точки зрения Месси. Ты видел эту главу? План Куадрадо. И вот сейчас он только выполняет ключевую передачу, на Сапату тут принимает мяч голову. Особо не ждал, хотя вот видите, рывочки есть. И своевременные. У нас есть мяч, Фрида. Сейчас момент может возникнуть. Гонсалес направо, и дальше можно атаку развивать. Нет, Деполь сам бьет. Машет сейчас, и последняя атака у колумбийцев может оказаться супер опасной. И отправляет на перерыв сборную Аргентины в качестве континенте. И защищает цвета порт, да. Собственно говоря. Сейчас по правому флангу прорвался. Передача в штрафную площадь. Не очень удачно вошел Монтиэль в игру. Лево направо. Вместо Тесилия вышел Фабра. 38 номер. В забегах именно там видели номер 7. Куадрадо 11 номер. Кардона 10. Делегировал ему полномочия Эмилиано. Мартинес. Править, чтобы кому-то дотянуться до этого мяча. Сапата элегантно скидывает мяч, получает ответную передачу. И еще один удар. Мы, конечно. Нам, кстати, Лионель... Нет, по-моему, могли быть претензии 2 на Сапаты. Вот один удар, а вот теперь... Полный, да? Все мимо. А вот сейчас хороший заброс. И дальше что ж придумает Луис Ди? На спине. Вот сейчас хорошо, удар поворотом. Дроэду пошел уже на 4 замены в перерыве. Кажется, Рональду Дроэду, ну что-то он мудрит слишком много. Диас входит в штрафную площадь, бьет поворотом. Теснить. Эрмана Пицелью. Эрмана Пицелью в этом эпизоде. И Мартинес ничего не смог поделать. Центр поля следует зарождение этой атаки. И Диас шикарный мяч. По какой красивой траектории влетает, закручиваясь. Слушай, дальний угол. Мартинес просто выстреливает в матчах. И опять из тактичного положения. Из обычной передачи. Гол Луиса Диаса, а он только так не... Требовал он желтую карточку, он думал только о воротах, он думал только о мяче. Западает, закрутит его как-то, вытолкнет. Быстро он крылья сложил и отдал мяч назад. Не, он будет еще проверять Пицелью. Потому что Фабра появился и тут же влетел в Месси. Но футболист высших на поле в составе сборной Колумбии празднует это событие. Вместо единственного чистого разрушителя в сборной Аргентины. Подача. Удар поворота. И Куадрадо несется вперед. Передача. Точно упирается в желтую стену. Ди Мария, есть пространство между двух футболистов. Он в штрафной площади. И для многих аргентинцев это сюрприз. А Ди Мария смещается и бьет. Очень много угрожали воротам Давида Оспина. И очень часто он участвует в розыгрыше, но вот так, чтобы он вступал в игру. А вот сейчас хорошо. Ой, ворота Оспина. Пустые. Ворота пустые. Делиться нужно Ди Марии. Туда. Удар. Ну как так можно? По Ди Марии. Он может ему помешать. Вильям Барриос. Зенит. Распорядился он мячом. Да и Лаутаро Мартинес. Кто здесь вообще чемпион Италии? И зачем Оспина побежал? Но это уже неинтересно. Нет, можно крутить любой угол. В принципе, Лионелю Месси. Низко. Он... Удар, еще один. Атенто, мучачо. Как?